Птички, цветочки, рыбки и киски. Не, мне уже немножечко и все, и будет у меня тоже котятки. Какого цвета они будут? Какая разница, будут и все. Ой, стерилизовать, стерилизовать. Дотянуться бы до этого телефона, но пока хочу так, чтобы было. Ладно, хочешь ты. А где твой дружок? Он там дальше лежит. Что? Дружок? Да, я дружок. Че, ты снимаешь меня? Снимаю, снимаю. Ты меня боишься? Нет, там мальчишки бегают. Бай-бай.